В 2022 году у меня на канале был этот трактор. Представляю вам Шифинг 240 ременной в категории ременных тракторов. Это, я считаю, на мой взгляд, это флагман. Лучшего трактора нет. Единственное, вот почему я обратил внимание еще раз на этот трактор, что он стал с блокировкой. С 2023 года он пошел с блокировкой. Ощутимая доработка. Вообще, трактор без блокировки, я считаю, что это не трактор. Вот, поэтому я решил вернуться, еще раз показать и сравнить, как он будет в работе уже с блокировкой плуг и фреза. На ваш суд. Поехали. Есть какие-то конструктивные доработки, появилась дуга безопасности. Вот тоже я с этим столкнулся при работе с 344-й Куботой Кентавр. Перевернулся один разок и понял, что дуга меня выручила. Это вот прям, хорошая вещь, не стоит пренебрегать ей. Козырек такое себе, не знаю, как вот с ним, когда едешь при работе трактора, двигателя, сюда шум этот заходит звуковой, и тут немножко так по ушам долбит. Можно обклеить какой-то звукозащитой вот автомобильной изнутри, и мне кажется, будет нормально. То есть она поможет. От дождя она так себе, мне кажется, ерунда. Вот, по трансмиссии, как уже сказал, появилась блокировка. Так, вот он, рычаг. Так, это подъем навески, а вот блокировка. Вот он. Не очень удобно, ладно, как есть. Главное, что она теперь с блокировкой. Это КПП. Двигатель также остался 24-сильный, водяного охлаждения, радиатор, помпа, помпа с той стороны. Вот, в принципе, здесь ничего конструктивно не изменилось. Подпружиненный, подрессоренный, передняя ось подрессоренная. Рама, швеллер 12. Вот, кстати, к вопросу у меня статья там вышла, я писал статью по ременным тракторам и мотоблокам. И я считаю, что это прям вот большой жирный плюс, когда у тебя вот такая рама, швеллер. Можно погрузчик прицепить. Это все на эту раму ляжет, вся нагрузка. Не будет разбиваться ни КПП, ни двигатель. Когда вот это ставится все на трактор с прямой передачей. Вот здесь же, пожалуйста, поставил погрузчик, прицепил, все, работает. 244-й Шифинг, он вообще в этом плане прям супер, он с передком. Так, и в ремонте тоже очень удобно, когда у тебя КПП и двигатель отдельно. Между ними только ремень. Снял ремни, скинул кожух. Вот тебе двигатель, хочешь ремонтируй, хочешь КПП. Половинить трактор не нужно. И это, кстати, тоже жирная плюшка. Ведь наши советские комбайны типа Дон, Енисей, они же работают на ремнях. И ничего, нормально, как-то справляются. Поэтому здесь этот трактор намного лучше будет ременных тракторов типа Скаут, Русич. Вот те, которые, как мы уже всем нам они известны, мотоблок на 4 колесах. Этот намного круче трактор. Лучше, и я его всем советую. Если вам не хватает денег на большой такой трактор с прямой передачей, мини-трактор, не мото, потому что с ремнями, а этот трактор будет намного лучше всех остальных. Да, чуть дороже. Ладно, поехали попашем. Посмотрим, как он с блокировкой теперь будет. Приятного просмотра. Поехали. По горизонту нормально. Меня устраивает.
Ну, попробуем. Да, если обратите внимание, в транспортном положении сейчас дальний корпус практически по земле. Здесь вот этими тягами можно исправить высоту навески подъема. Вот. Сейчас я это делать не буду, но это и так всем понятно. Попашем, покажу, что он действительно тянет два корпуса с блокировкой. Земля здесь непонятно что, но тяжелая очень. С какой-то насыпь, грунт слежавшийся. Поехали. Так, друзья, ну, в общем, мы вспахали небольшую вот тут деляночку. Напомню, плуг был 2.20 фирмы Флагман. Не каждая техника ременная может похвастаться тем, что возьмет 40 сантиметров захват земли за один раз за проход. Вот, так что этот трактор справился. Напомню, вес его 930 килограмм. Вот за счет веса и блокировки, то есть усовершенствованное КПП на данном тракторе, все, оно вот делает и показывает такие результаты. Сейчас мы поставили фрезу.
метр 40 ширина захвата. Как раз, если мы замеряем по наружным сторонам кортов, да, трактора, то тут получится расстояние метр 40 ровно. Она перекрывает, вот даже можете посмотреть, полностью след трактора перекроет. 24 лошади двигатель водяного охлаждения. Самому интересно, потянет. Но я знаю, что потянет. Поехали. Фрезы советую делать плавно. То есть заехали на участок, не сразу ее опускать в землю, а именно что вот плавно тронулись и потом постепенно опускаем навеску. Бороздок нету, перемалывает даже бревна старенькие, какие-то тут ветки, сучки. Я поднимаю фрезу, я вижу, что я почти уже доехал до конца спаханного, и поднимаю фрезу. Все. Отключаю лом.
Друзья, ну и такой комментарий в заключении хочу сказать, что если вы задумали покупку такой техники, вы приехали в магазин, ну или вам ее привезли, доставили на дом, обязательно обратите на ряд особенностей вещей, да, которые там при покупке не все учитывают, не все на это обращают внимание. Как была произведена сборка этой техники? Все ли закрученные винты, гайки, болты, в общем, вот это вот все нужно прям везде носом залезть, посмотреть. При уже эксплуатации обязательно поглядывайте на датчик температуры, потому что бывает, что завоздушивается система и может поползти температура, вы перегреете просто. Воздух прогнали, просто шланги там вот так вот руками, или можно даже эту горловину открутить, там дунуть туда можно, там, ну как-то что-то просто контролируйте, чтобы температура не поднималась выше 100. Вот. Еще вот здесь, вот если даже мы попросим нашего оператора подойти, я сделаю пару комментов. Вот видите шланг, вот он его немножко пережал, передавило вот этим хомутом. Это я уже в процессе работы его ослабил чуть-чуть. Вот, я чувствую, что здесь горячо сейчас. Вот горячая трубка, вот этот шланг. Я понимаю, что здесь идет циркуляция. А вообще, если честно сказать, то не сразу это было. А теперь вот они горячие. Все. Это заработало. А потом, бывает так, что люди забывают включить насос. Ой, у меня не работает гидравлика. Вот рычажок включения насоса. Помнить нужно, что здесь гидравлика связана напрямую с первичным валом. Вы выжили сцепление, у вас пропала гидравлика. Есть такие моменты. Это надо учитывать. К этому привыкаешь, но если тебе это не нравится, я знаю, ставим отдельно на шкив двигателя, просто выносим насос и делаем уже его независимым. То есть не от первичного вала, а от ремня, от шкива. Опять же, двигатель 24 лошади полностью справляется со всеми задачами. И спахать, и сфрезеровать, что-то покосить. На него можно и косу повесить. Вот. То есть помощник будет отличный. Отличный помощник, тем более, что цена его невелика сейчас на рынке. Так что всем рекомендую, советую. Пожалуйста, обращайтесь за покупкой в отдел продаж. Все, поехали. Всем пока.